Приветствую всех. Сегодня 22 марта, воскресенье. Это когда я последний раз снимал? Позавчера. Ну да, позавчера, в пятницу копал. В общем, вернулись все. Двое, бурая голубка и краснопоясый голубь. Вернулись где-то через час. Ну, я там снимал видео, говорил. А вот этот синий вернулся ровно через сутки. На следующий день где-то в 4 начала 5 он пришел. Вот этот синий голубь. Это мой выводной прошлогодний. Молодец. По такому принципу и отсаживаю голубей на племя. Был немножко он в крови, лапа у него была в крови. Видать, все-таки его ястреб погонял. Этого голуба. Сейчас прикрою этот косяк, чтобы они не взад-вперед не летали. Значит, его все-таки ястреб. Вот он, мурая голубка, вон та, что в тот же день вернулся. Он вернулся, вон он. У него как раз голубеночек там, он его и голубка сплошная. Она старая, эта голубка моя, ей, это она с какого, с 12-го года, ей лет 9, наверное. Это ей около года, наверное, было. С 12-го года, сейчас 20-й. Да, лет 9 этой голубки. Это племенная голубка, я ее не гоняю по синим. Вот она справа. А вот это мурая, что через час вернулся. И вот этот краснопоясый. Вот они втроем летали. Вот этот краснопоясый голубь. Ну, здесь ничего особенного нет. Проверились они на хоуминг, у них хороший. Молодцы. Летели они, конечно, усталые, особенно вот этот голубь и вот эта вот голубка. Вот она. Такие, видно, еле-еле так тихонько-тихонько садились. Ничего у них особенного нету. Но у этого чуть-чуть он замешан. Это вот они одной крови. Вот этот краснопоясый голубь. И вот этот вот он как такой прям сиреневый. Как там их называют? Шоколадный, не шоколадный. Я не знаю даже как его назвать. Сиреневый, прям сиреневый. Цвет сирени прям у него. Вот они от одних родителей. Вот этот и вот этот голубь. Вот ихний отец. Сейчас я покажу. Тише ты. Вот ихний отец. Приближено. Вот ихний отец. Видно было, да? Но мать у них другая. Краснопоясая голубочка была. Я ее погнал своему хорошему приятелю. Оспоровал его вот этого голубя. Что он сейчас, что я вылетел он. Где голубка? Шелковая. Вот с этой шелковой голубкой. Она тоже такая красивая бабочка, скажем так. Вот она. А вот он сидит. Вот он. И он это мой выводной голубенок. А, голубочка это. Это прошлогодняя голубка по бокатым. Вот эта пара. Она попроще, а он так посложнее. У него даже палец там резанный. Он с 15-го года, у меня 5 лет. Ну где-то около 6. Если так четко уже. Вот мой мурой голубь.
белохвостый. Этот уже с замахом более таким. Более крыло посильнее наперед кидает. Навесной такой. Набрасывает крыло хорошо. Сейчас его подкину. Его надо по ветру гнать. Ветра сейчас нету опять. Как обычно, ветерок вроде южный. Юго-западный такой. Поддувает так временами, потом прекращается. Это моя старая ржавая голубка. Ей до лет 10. Это старая голубка моя. Рыжая. Она тоже просто красивая бабочка, без всяких в ее, скажем так. Сейчас подкину несколько штучек опять. Посмотрим, сейчас этого подкину. Ну этот, да, этот чуть-чуть, хотя краснопоясый он такой вроде как попроще, но крылом играет так, ничего, красиво бывает. Вот его, так сказать, скажем, брат этого краснопояса. Но он пошел более сильнее в отца. Ну, сейчас накинем что-нибудь. Вот и голубята уже от новой голубки. Вот мышастый голубеночек, а другой такой более посветлее такой. Вон он. Ну и как правило всегда поменьше голубочка, наверное, будет. Вот их папаша. Я его только показывал. Ты глянь в руках не это. Ну не удержишь, ё-моё. Вот сейчас подкину вот этих вот двух. Вот один, второй у меня за пазухой. Два брата. Вот один. Сейчас отошел от голубятни метров на 5. Вот они, два брата. И вот какие они разные, да? Можете увидеть даже. Ветерок юг дует. Вот сказано, ветер мой, тут уже вообще. Но тут спортсмен, братья два практически, ну не одного года, а вот этот, кажется, краснопояс, он помладше этого. Одного года, но помладше, наверное, на вывод. Он сейчас синего подкинул. О, этот, опа, сел как быстро. Что это ты так перепуганный? Ну сел так сел. Вот синий пошел. Это который через сутки пришел. А тот сразу пошел в гору. Я говорил, что у него там нога в крови чуть была. Ну так целый. Никаких этих нету. А тут вон он. Вот он пошел столбом вверх прямо. Без проблем. Мурую подкинем. Мура это тоже простая бабочка. Вот она пошла к этому, к синему. И бокатенького сейчас своего. Страшновато, правда, но ничего. Пускай хоть поразминается немножко.
О, ветер стих. Да ё-моё. А те вон они, краснопоясы, чуть-чуть наперед пошел. Опа, начинается где-то. Кто-то что-то, наверное, идет опять. Надо ракетницу взять. Он сейчас этого Мурова подкинул. Но у этого эти еще не вышли нормально. Не перелинял еще. Маховые перья у него. Что у него с маховыми там непорядок. Пока-то садится. Ну вот те стоят. Вот пара. Краснопоясый чуть вот в стороне отошел. Где он, дисплей не видно. Дисплея вообще не видать. Эти вот стоят на месте, прям над домом, хорошо с Мурой. Да пара вообще стоит отлично. Бойных не открывал, чтобы они тут не носились. Он сейчас краснопоясый к ним подойдет. Назад сдает. Он что-то задикарил. Наверное, что-то идет там. Вот сплошной, как работает крылом красиво. Да и Мурая тоже. Я что-то не понял. Ястреб забрал голуба, что ли? Вон он пошел, ё-моё. А, нет. Тоже краснопоясый, тю. Я думал, их 4, их 3 летает. Только подходил этот ястреб. Пошел в сторону. А как он так умудрился, подошел к голубям и все, и прям вот возле краснопоясого развернулся и пошел в другую сторону. Даже, но от него там, я не знаю, сколько он был там от него, там, ну рядышком вообще. Блин, ничего не видно в дисплее в этом фотоаппарат. Вот они. Вот сказано, мой ветер. Юг дует отлично. Вот сегодня точно будет там. Повыкидывают ребята. Сегодня ветер хороший. Ну, я имею в виду, не очень сильный, порывистый хотя бы. То появляется, то пропадает, но зато есть. О, краснопояса высоко забыли. Чуть-чуть наперед идет. Так, чуть прошел дом. Эти чуть ниже. Ну вот этот Мурый, хороший голубь. Ну надо, наверное, его потренировать, заносить, наверное, надо. Но я не люблю заносить, я люблю, когда предпочитаю только со двора. Не знаю, начнешь заносить, они потом привыкнут со двора, потом вообще не будут лететь. Фу, блин, перепугался, три этих диких голубя прошли. Синий молочек. Мура, синий. И он краснопоясый. Вот они садятся. Ничего, так полетали уже чуть-чуть. Нормально.
Это, мне кажется, синий чуть-чуть на крыло подкашивает. Ну, я так просмотрел его, вроде нормально. Вот ветер стих, вообще почти стих. Ну, наверху-то там есть, конечно, а так стих. Шелковую голубку подкинул. Шоколобухую, то есть. Алуха. Не хочет никак лететь. О, синий сейчас. Он как чуть-чуть подкашивает на крыло, мне кажется. Получается, на левое крыло. Нормально полетали, поднялись хорошо. В хвосте он перьев нету. Ну, краснопоясый поднялся, вообще ушел. Покрылся там выше точки, я не знаю где он. Смотрел, он и исчез, не знаю. Где-то над домом. Может, наперед чуть прошел, не знаю, не видно. Вот он появился. Слава богу, думаю, там как бы на высоте никто не забрал. Сказано, юг ветер вот мой, ё-моё. Класс. Ну вот тут, собственно говоря, и надо больше нечего мне. Это молоденькие этого года, бокатенькая. Это все на выводках. Пускай сидят, делают детей, выводят. Молоденькая январская. Бокатенькая. Хорошая голубя растет. Их. Еще не летала. Садись, садись. Эх, перепугалась. Птичек. Он чуть со стойки пугнул их. А то голубь синий. Я думаю, голубка синяя. Это вот пара выводных бокатых. Ну, пускай разлетятся немножко, хоть постоят, и то дело. А вон этот вышел, он сиреневый, вот этот. Бокатенькие, как игрушки. Вот оно. Вот этот сиреневый. Вот он садится. Краснопоясый — это спортсмен. И этот будет стоять вообще от нас. Приопустится опять вверх, приопустится опять вверх. И вот над домом. Вот лишь бы его ястреб сейчас не забрал там на высоте.
Приопустился. Сейчас постоит, опять вверх. Не видно, не да. А вот дисплей. Чуть видно. Что-то буйные не активничают. Сидят и не хотят даже выходить. Но я пока их не открываю. Обычно они в вольере все время. А это нет. Вот сейчас открою, они сейчас до этого закружат нафиг. Хотя в прошлый раз он летал больше часа, около полутора часа. Я там говорю, что с буйными летает. Это не говорит о том, что он как буйный летал. Нет, он на месте, они его не это никак не сбивает. Он еще и крыло показывает. Вот я не знаю, кто как. Вот по мне, я ценю стойкость и возврат домой хомяк. Пусть он простая бабочка, ну, красивая бабочка, чуть-чуть с помахом, чуть-чуть наперед крыло выбрасывает, вот как краснопоясый, это тут видно, он даже там на высоте стоит и крыло накидывает. Сейчас выпустим буйных. Тоже у меня немного. Чтобы хоть помеха какая-нибудь была. То вдруг ястреб. Хоть у него будет выбор, за кем гнаться. Выстрелить бойцы не хотят лететь. Ну сейчас мы им дадим прикурить. Давайте спасайте там этого. Вон он стоит. И не думает садиться. Вот сейчас эти пойдут. А камера так не захватывает, как бы. Он лупит сюда, слышно. А вон краснопоясый высоко-высоко. Вот буйные подошли уже. Вот этот рыжопоясый стоит. Вот он. И вот они к нему подходят. Вот они. Они уже выше его пошли буйные. Вот 6 штук. Вот. Не выше, рядом с ним вместе. Но они никак ему не мешают. Вот они как пошли на разворот. Они пошли на разворот отбойный, а он как стоял, так и стоит. Вот теряюсь, вот. Вот он левее. Чуть отдельно от них, вот он. На всю приближено полностью. Вот пофиг ему, вот они там вокруг круги нарезают, а он как стоит, так и стоит. Совершенно его никак на него это не влияет. Вот они опять к нему подходят. Уже выше пошли, что ли. Вот они прошли мимо него. Он сзади них. Вот они опять подходят к нему. Краснопоясому. Но никак не влияет на него. Никак абсолютно. Он наоборот их держит. Вот они. Он их держит, а не они его сбивают. Был бы такой ветерок хотя бы раз в неделю, в две хотя бы. Было бы классно.
вот мой ветер юг дует. Сейчас юг прям чистый, не юго-запад, а юг. Ну, так неинтересно, уже сама долго будет скучно. И так уже больше 20 минут видео. Вот они стоят, он их останавливает, молодец. Молодец. Вот садится. Слава богу. Хорошо отлетал. Вот он, краснопоясный, садится. Ну, около часика. Час где-то отлетал, минут 50, наверное, где-то так. Точно не засек, надо было засечь. Вот. Хотя не очень-то он и простой, вот крылышко закидывает на посадке. Ну, не-то все на посадке закидывают. Все равно. Ну, а там бойны еще летают. Вот синяя голубка, вот эта старая, что я говорил. Она прям торцует хорошо так. Подторцовывает.